ведет свою любовь и приводит нас в Дом Божий. Не только по воскресеньям, но и в другие дни. Э, слава Богу, за то, что есть возможность у нас э, быть в Доме Божьем, молиться, иметь общение друг, друга, друг, другу, с друг с другом. Короткое слово, знаете, э, и короткое слово, короткое слово, для, в основном, когда длинная идет, да, ну, ну на, на частное, да, она более учительская, поучительная, ну, там, разбор слова делается. Короткое слово, оно больше направлено на наставление, на э, какое-то ободрение, на э, созидание. Э, и потому хотел еще так коротко сказать мысль, э, прочитаю, наверное, сразу, это мы знаем, место писания это. Да. Мы его очень часто используем. Потому знают все, что вы ученики мои, если, ежели будете иметь любовь между собой. Потому знают все, что вы мои ученики, если будете иметь любовь между собой. Забавить новую даю вам, да любите друг друга, как я вас вас. И вы да любите друг друга. Хотел сказать сейчас коротко мысль о церкви. Э -э о церкви и... Что такое церковь? Церковь Аной, это мы, каждый, правильно? Это каждый из нас. Это есть церковь. Это не строение, это не храм какой-то. Это люди. И это мы с вами. И Слово Божие говорит о том, что нас узнают внешне, да, за церковь, узнают, что мы имеем любовь, и что мы верующие люди, и что мы христиане, исследователи, последователи Иисуса Христа. Есть между нами будет любовь. Мы понимаем, что любовь, она Имеет четыре вида, четыре состояния, да, четыре направления. Но я хочу сказать сейчас о, о, о любви в контексте того, это взаимоотношения наши друг с другом. От этого узнают, от этого будут видеть внешние, от этого будут видеть внешнее, и от этого будут, будет понимание, что такое церковь. Они будут видеть. Но этот них. я хотел сказать о нас, о том, как важно все-таки иметь вот эти э, отношения, взаимоотношения друг с другом. Э, в Слове Божьем очень много написано, а слово друг с другом, там просто э, ну, за 10, за 20. И я просто скажу, что так коротко, в Библии множество так э, на сторон, то есть. Имейте наставление друг с другом, э, утешайте друг друга, наставляйте, увещевайте, служите, заботьтесь, будьте внимательны. Вы представляете, сколько э, написано о и вообще направлении, ну то есть как бы сосредоточено на вот этом. Э, и Библия, в принципе, если брать полноту Писания, она направлена очень... Ну, очень много направлено на созидание на друг с другом э -э, проявление любви друг к другу это не улыбаться это не приветствоваться как мы приветствуемся это да это правильно это нужно но что-то больше говорит писание о чем-то большем и сокровенном Потому что от этого зависит наше духовное состояние. От этого, когда мы созидаемся и созидаем друг друга в любви, то мы духовно растем. Мы духовно растем. От этого видят другие нас и наше состояние. И кто мы такие? Любовь, она это не просто слова они проявляются в поступках они проявляются в делах знаете я уже как-то говорил эту э, историю у меня в жизни есть бабушка была я уже рассказывал да и э, она адвентистская седьмого дня 16 лет она наверное, уехала с украины э, в абхазию вот ее верующий Просто верующий приезжал к мимо села. И они познакомились, и он да, расписал женщин, он ее увез, она уверовала. И мы к ней приезжали в 90-х годах. И сейчас уже, когда я уверовал, я сюда был маленький сейчас я уверовал, и уже могу анализировать, вспоминать эти все моменты. Я ходил в церковь, она за нами молится, она смолилась. И когда началась война, то мы хотели в 90-х годах, э, то мы хотели ее забрать. На что она ответила? Это я сейчас уже понимаю, когда я уверовал и имею э, самое драгоценное, что я имею здесь на Земле. Это церковь. Вот, э, да, жена слава Богу, но церковь, <laughs> если так разобраться, э, то церковь... Э, это тело Иисуса Христа, вот, если мы с Его сопоставляем со своим телом, то оно для меня, мое тело, оно И она ответила, э, говорит вы, спасибо, но вы мне родные по, по крови, вот, но по духу я останусь в этой в своей церкви. Что ее заставило остаться? Наверное, вот это вот время, которое она была в этой церкви, она увидела к себе вот эту вот любовь. Она увидела в себе вот эти вот дела, отношения братьев и сестер друг к другу. Ее это... Она в этом укрепилась, она в этом утвердилась, и для нее это было драгоценнее и святи. И она осталась, и так мы с ней потерялись, мы не знаем, что с ней, но я знаю однозначно, что она в вечности, если она уже ушла с этого мира. Хотел прочитать. Слово Божье говорит. Я уже говорил, что любовь ⁇ это наши дела, это наши поступки друг к другу. И Слово Божье говорит очень много, особенно написано о добрых делах. Это послание Титу, по-моему, да, там говорится. Там, там вообще о добрых делах много говорится. Но хотел прочитать «Делай добро». «Сделай добро, дружеское, заботливое отношение». «Дружеское, заботливое отношение друг к другу». Как я читал, там написано, видите, в отношении друг к другу Будьте внимательны, будьте заботливы. Да? Слава Богу, почему я эту мысль захотел озвучить? Потому что еще раз нам напомнить об этой важности, о важности того, о понимании, кто мы и что мы цель, о том, что, что мы должны предлагать в отношении друг с другом. Очень часто это нелегко. Я вижу в своей ситуации, тогда, когда у меня занятости много, я, меня боли, у меня э, в какие-то там непонятные моменты, э, дети поступают и анализируя потом события, прошедшие, например, там две недели, я увидел, Делать добро, делать добро. На Ипаче написано свои поверь. Свои поверья. Это определенный труд. И это определенное. Ты лишаешься ты, ты освобождаешь свое время. Ты лишаешься каких-то э, своих каких-то вещей, которые ты запланировал. И ты идешь и делаешь это для ближнего своего, потому что ты успел ты увидел, написано, будьте внимательны. Внимательность это тогда, когда мы не просто воскресенье пришли в церковь, а когда мы в действительности имеем внимательность друг к другу. Когда мы видим, брат или сестра имеет какую-то нужду, и ты можешь послужить, а тут святой он уже направляет и говорит, что делать и как, и находит время, и высвобождает время. И я это анализирую, я увидел, и, знаете, то есть, ну, в течение там, трех недель. И слава Богу, за братья и я они знают, о ком я хочу сейчас сказать. Это как короткое свидетельство, а тоже и благодарение о том, что у нас в церкви, слава Богу, есть. Слава Богу, есть эти люди, которые имеют эти дорогие таланты видеть и делать добро. что некому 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 э, это как, решать вопросы ездить э, писать я не понимаю в компьютере ничего ноль полный мой. и слава богу вот эти все вопросы решились да она поступила э, помогли братья помогли сестры э, в этом отношении и потому я хотел и поблагодарить всех, кто имел участие в этом. И финансово тоже. Он благодарен, что тоже люди видят и замечают. И хотел сам себе напомнить о том, что важно не только принимать добро, но важно еще и отдавать это добро. Важно, когда мы смотрим в свое сердце и видим э, и замечаем что мне нужно еще потрудиться в этом направлении. Слово написано тоже тоже есть эти местописания, где написано, что созидайте, да? Э, Очень много говорится о добрых делах. Который дал Себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония очистить Себя. означает э, ревность, ну, она включает в себе, это означает и быть внимательность, это, это определенный труд, это качество, внутреннее качество, ревность это внутреннее качество. Потому хотел тоже э, и себе еще раз напомнить, и всем нам о том, что.. Э, этого узнают, что мы ученики. От этого мы будем созидаться и назидаться. От этого будет церковь духовно расти, и мы будем расти. Благословит нас Господь, чтобы мы понимали. мы спасены, и это, это дар Божий, это не от нас, это от Господа, но Библия, полнота Евангелия говорит о том, что все-таки мы что-то должны делать, что-то должны прилагать к этому. И это наши дела, это наши поступки, это наше отношение друг с другом. это, э, не, поран, не, не поранить, не это труд. Да благословит нас Господь, чтобы мы научились трудиться и понимали, что это очень важно. Если мы понимаем что ценность церкви, ценность тех людей, с которыми мы имеем общение, это очень драгоценно. Я это периодически забываю. А почему забываю? Да потому что мир, время, суета, погоня за деньгами. Сейчас еще больше я заметил, об этом не говорили, не говорили, а пришли обстоятельства, ситуация, двое детей поступило, ага, на контракт, ага, это надо деньги. Я замечаю, что мы уже дня три или четыре, у нас только эти размышления, эти мысли, и это так-то, да подожди ты. Да я от этого, мне сложно от этого услышать вообще что-либо, увидеть что-либо, потому что я законцентрировал внимание на себе. И на чем? На том, что Господь все до этого времени, до этого времени Он все решал. До этого времени дошло, дош... довел, то доведет и дальше. Потому ну, не нужно на этом как-то концентрировать внимание. Потому я понимаю, что это тоже труд над собой. Да благословит нас Господь, чтобы мы были быстры на добрые дела, чтобы мы замечали эти нужды, и духовно росли от этого, и церковь от этого духовно росла. И внешне мы видели, что такое церковь. Как одна, как бабушка 86 лет сейчас, мы с ней общаемся, ухаживаем за ней с Катей. Ну, больше Катя, но а я как бы прихожу и общение с ней. Общаюсь, но... Понимаю, она до такой степени доверяет и верит нам, что просто. Но в другом, но в другом она такой добрый, светлый человек. Но вот печаль какая. Не знает Христа и не хочет его принимать. И я говорю, ну, мы делаем свое дело, а уже Бог сделает свое дело с ее сердцем. Но Делая эти добрые дела, соседи это видят, и у них отношения другое. И уже, как я говорил, э, тот, который слился, тот, который с нами ругался, видя, как мы живем, как мы себя поступаем, видят братьев и сестер на домашней группе, видят постоянные машины, постоянно что-то мы кому-то отдаем, куда-то везем, что-то делаем. То не звонит уже за мной, это да, помолись. А вы здесь это? Да? А, а можно к вам прийти как-то, знают все, да, к нам приходили, и алкоголичка вот приходила. Ну, понятно, что Бог, мы делаем свои дела, она не захотела дальше ходить, но тем не менее мы продолжаем это делать. Она а и ебачит своим поверь. Потому да благословит нам за Господь, чтобы мы делали эти добрые дела замечали нужды братьев и сестер. И слава Богу, что у нас маленькая церковь, и я благодарю каждого, потому что я знаю всех практически лично и знаю, что каждый работает в этом. Это да, слава Богу. Но духовно, духовно, вот я вот наблюдаю, у нас здоровая, духовно здоровая церковь. Да благословит всех Господь и помолимся. Господи,